Здоровья, здоровья! Мы сегодня уже запускаем последний участок международной трассы Киев-Чоп. Это очень важно. Важно почему? Потому что в первую очередь патрульные полицейские, которые работают по другим принципам абсолютно, конечно, они умещают э, так называемую коррупционную составляющую. Потому что такие отзывы у нас есть, когда мы получаем очень много благодарности от людей, которые э, ездят по трассам. И второе, это очень важно, что Киев-Чоп ⁇ это не только международная трасса, это реально артерия, которая идет с востока на запад. И очень важно, чтобы Украина доказала безопасность на международных трассах и упразднила коррупционное составляющее. До конца года мы собираемся запустить все международные трассы. Что это значит? Это значит, что на международных трассах не будет трассы не будет контролировать ГАИ. И будет патрулировать патрульная полиция. Это нам даст шанс. Опять повторяю, уменьшить коррупционная составляющая. До конца года э, закончили уже э, запуск на трассах. Я очень попрошу и призываю э, киев совет для того, чтобы они Уважаемые депутаты, докончили работу, последнюю подготовительную работу, и уже для того, чтобы полицейские комиссии уже работали со следующей недели. Я, мы очень ждем, патрульная полиция очень ждет новые наборы, потому что важно, чтобы добирались не только ребята на международных трассах, но и важно, чтобы добирались до в патронных департаментах и в других городах, потому что у нас вакансии по всем городам, и в Киеве, и в Львове, и в Одессе, и в Особенно очень важно, чтобы мы сделали доборы еще в городах в зоне АТО, это Мариуполь, Краматорск, Северодонецк. Очень важно, чтобы в ближайшем будущем начала работать полицейская комиссия, которая будет добирать людей для патрульной полиции. Мы все, все делаем общую работу, и мы создаем новый государственный институт, организм национального полиции Украины, который должен сориентироваться на безопасность наших граждан. На этом отрезке Житомирска область до Львовской области будут работать 56 співробітників. На початку це сім екіпажів, сім машин. Хочу наголосити, що патрульна поліція це перш за все сервіс. І завдання патрульних поліцейських дотримуватися порядку та безпеки на, на дорозі. База наїзд, база Армор. От, вони можуть здійснити, встановлювати лічник. Не ли чоловік по По криминалу по админправонарушению то есть mm -hmm. не было ли у него повторности нарушений поэтому а, с той стороны это будет рабочее место которое, yeah. э, то есть будут принимать телеграммы отправлять mm -hmm. телеграммы обрабатывать э, телеграммы которые им будет дежурная часть ориентировки и все остальное mm -hmm. Штрафов на месте. Да, и оплата штрафов да. Мы внедрили новый принцип, когда оплата штрафа происходит на местах. Это принцип мы внедрили и в Киеве, и в других городах. И постепенно-постепенно каждый экипаж патрульной полиции будет оснащен вот такими терминалами, где можно вот на местах уже оплачивать штраф. И очень важно, чтобы вот на трассе, где реально... Патрулирует патрульная полиция у людей, которые ну, нарушают, нарушают и есть какие-то правонарушения, чтобы они тоже имели вот такое право и комфорт. Это очень важно, оплачивать штрафы на местах. Мы получаем очень много благодарности от людей, от простых людей, которые просто вот часто ездят по, ездят по международной трассе Киев-ЧОП, потому что потому что патрульные, правда, внедрили принцип, когда они просто сориентированы на общество и на сервис. Это очень важно. Все видео записывается на жесткий диск DVR, то есть и уже можно будет просматривать, допустим, за сутки это видео, как работали патрульные, чем они занимались, то есть это уже будет как бы внутреннее видео контроля за

Сегодня мы заступаем на чергування на на трассу национального значения киев -Чоп». Наш ділянок відрізку, ми працюємо від Житомира і до Рівненської області. Будемо забезпечувати безпеку дорожнього руху на даній ділянці дороги та забезпечувати охорону громадського порядку, реагувати на звернення громадян та надавати їм повну допомогу, яка належить до наших прямих службових обов'язків. Відчуваю повну відповідальність, до цього треба дуже серйозно віднестись, тому що тут підвищений рівень небезпеки, так як на трасі всі їздять на високій швидкості, тому Відчуваємо її відчуваємо і настроєні, і з повним настроєм, йдемо працювати з повною відповідальністю. І думаю, що все, що в нас залежить, ми все зробимо. Пропонувати відкупитися, я думаю, водіїв не вийде, тому що ми працюємо відкрито і прозоро. На тих водіїв, які будуть перевищувати швидкість, ми будемо складати постанову, притягувати їх до відповідальності.